Доброе утро. Балдежный, блин. Температура у нас везде 23,6. На улице 15 градусов ниже 0. Он лежит, балдеет, блин. Даже вставать не хочется, да? А вставать надо, вон. На улице уже начало потихонечку светать. Играет радиоприемник, включили, чтобы узнать прогноз погоды, но не регулируется громкость, орет, аж уши загибаются, блин, от того, что орет, блин. Печка сегодня, можно сказать, не подвела, нормально топилась. В 3 часа было жарко утром, подкинули и нормально прошаялась. Выспались вчера, легли пораньше немножко. Все, сегодня день выезда. Так что собираемся, одеваемся, едем на рыбалку. 12 метров в секунду. В отдельных северных районах порывы до 17 метров в секунду. Метель. Температура воздуха 7-12 градусов ниже нуля. В 6 часов температура воздуха в Сыктывкаре была минус 13 градусов. Атмосферное давление 760 вот так, друзья. ртутного столба. Относительная Меняется погода. 90%. Наступает метель. 2-5 метров в секунду. А у нас сколько здесь? В Минус Сыктывкаре 15. ожидается облачно с прояснениями. Всем доброго утра. Ветер юго-западный. Доброе зимнее утро встречает вас мягкой, нормальной погодой, но это пока обещают метели. Дай бог мы сегодня успеем выехать отсюда домой, чтобы эти метели прошли стороной. Но нам, друзья, пожелайте удачного клёва. Сегодня уезжаем на закрытие нашей рыбалки этой. И дай бог, чтобы нам поклевало. Наше республиканское радио уже нам пожелало удачи. И мы его выключаем, потому что оно очень громко гремит. Не убавляется звук. Погнали на рыбалку. Доехали с ветерком. Легкий морозец такой. Полный штиль. Сегодня мы немножко пораньше на реке. Пробурили вчерашние лунки, где нифига не клевало, но чисто по моему предположению рыба должна быть. Не знаю. Обычно она бывает. В прошлые года очень хорошо ловили. Последние года похуже, но всегда была. И как бы то, что вчера Саня здесь поймал 5 штук, это не результат, конечно. Саня говорит, что-то даже клюнуло, да, вроде? Мелочь какая-то клюет. Не подсекается. Тюкает. Тюкает, но. Тюкает, да не дотюкает. Я поставил вот на мормышечку сегодня, насадил, взял червя. Типа как вставной получается. Сверху опарыш, снизу червь. На нифу опарыша. И сегодня взял вишневую тяжелую вольфрамовую мормышку одинарную. И попробую с ней еще пройти. Потому что как бы она в принципе рабочая мормышка. А тяжелой мормышкой легче шугу пробивать. Легкими мормышками в мороз особенно проблематично. А так ее кинул со всей дури туда. И она плюху уже ушла. В общем, все по старой схеме. Бурю 5. Но сегодня по старым лункам можно не 5. Лунок 10 можно бурить. Проверяю. Идем дальше. Как-то вот так. До первой поклевки. Санек устроился уже поудобнее. Мы начинаем КВН. Хотелось бы начать. Вчерашнее утро началось повеселее. Как-то сразу, да? Бам-бам. Посмотрим, что сегодняшний день скажет. Что, и те перестали? Но. Ладно, друзья, до первой поклевки. Пошли бурить. Так, я пошел в одну сторону, Санек в другую. И кричит, есть поклевки у него. Вытащил, видел одного. Вроде второго. Пойдем сходим к нему. Посмотрим, как дела там у Санька. И, наверное, пойдем с удочкой
Утренний клев короткий, так что надо успеть. Вчера ты там же двух поймал, да? Са, тоже тут поймал вчера? О, два красавчика уже на льду. Энскадан. А здесь не клевало. Там не было поклевки, но... Была поклевка. Еще поклевка, да? Он придавливает. Не вверх поднимает, а вниз давит. Пошел. Ты вчерашнюю каплю свою, да, белую? Да? Перевязывался, который, да? Я хоть поклевку сегодня вижу, нет? Так непривычно после легких мормышек, это вольфрамовая тяжелая, которая. Тоже когда поставил эту вот эту мормышку, такое чувство, как будто она какая-то, блин, как бревно какое-то там. Бух! Ну зато шугу хоть пробивает хорошо, лед вот этот верхний. Кинул с дури, а там пока не почистишь, она не утонет же, блин. На реке, наверное, все 20, да? Да, на реке холодно. На речку приехали холодно сразу. Ну, в избе-то 15 было. А у тебя тоже нифига не клюет. Пойду я свои лунки. Твои хорюза не хотят мне... Где стоит, он сразу капает. Где стоит, сразу капает. Твои хорюза не хотят мне клевать что-то. Пошел я. А, что, просто так идти. Проверю еще раз лунки. Вот так вот берешь. Тун ее. Пробивает лед. Червячка поставил, не знаю, кто-то хапнет, не хапнет. Ладно, что, пустую рыбалку снимать не будем. Берем камеру. Прохладно, свежо. Но первый поклевок есть, это радует. Сашкина. Моих пока нет. Как будут, мы вам покажем. Пока выключаемся. Короче, Сашке надоела такая рыбалка. Ни вечернего клёва не было вчера после обеда. Надеялись на утренний клев. Выехали сегодня с рассветом, рано-рано. Так рано даже не выходили эти 2 дня. Утреннего клева мы тоже не увидели. Вот Саша что поймал вот сначала с утра вот 2 хариуса. И где-то, наверное, мелких. Я одного маленького и где-то он, наверное, 3. Я 2 и он 3, да. 5 штук мелких. Отпустили Васьков. Пробурили все вчерашние лунки. Весь плес по всей длине. Рыбы нет. Рыбы нет или не хочет брать. Откуда я знаю там. Была бы камера, я посмотрел, конечно, все лунки. Если была бы рыба, я бы увидел. В общем, Саша поехал на вчерашнее место, где с утра у нас были поклевки вчера. Ну а я решил до того места, вот тут еще порядка метров 200-300, наверное, необуренного расстояния. В общем, Саша будет ловить там, на старых лунках пробурит. А я потихоньку
буду буриться и идти к нему в надежде, что найду рыбу, найду хариуса необловленного, голодного. Короче, как-то вот так долго не сижу на одной лунке, потому что очень холодно. Такое ощущение, что мороз только крепчает. В общем, будем бурить, будем искать, будем рыбачить. До первой поклевки. Я сижу, рыбачу. Прилетело 2 рябчика. Не знаю, вам видно будет, не видно. Но сейчас попробуем подойти. Сели где-то метрах 50-60 от меня. Вон, только шевельнулся, все. Один ушел, второй еще там сидит. Он сел на елку дальнюю. Второй еще где-то здесь. И вот третий ребец. Вот он здесь. Все, ушел. Не подойдешь в открытую. А у нас не поклевки. Бурим новые лунки. Уже подхожу к повороту. За поворотом там по прямой уже Санька. Я так думаю, если таким темпом буду идти, буриться, где-то часика через 1,5 я к нему подойду уже. Потому что я искать буду, бурить все равно буду. Потому что кто знает, может быть, он где-то стоит в определенном месте. А найти его можно только одним способом. Подряд вот так вот через... Ну, сейчас больше уже метров 5, наверное, между лунками у меня. Лед сырой, тяжелый, но ничего. Даже острый нормально будет. Так что погода просто здоровская. Вон, солнышко. Вот оно там, за деревьями где-то. Сейчас не видно его здесь, потому что мы в русле реки. Ветра нет. Отчетливо слышно. Все. Слышимость вообще здоровская. Но холодно. Холодно. Мороз, походу, крепчает. Это, получается, поднимается давлением. Возможно, и по этой причине. Хариус, если даже он есть, если он клевать не хочет, он не будет ловиться вообще. Бывало и такое, что вообще без единой поклевки целый день проходил. Редко. Ну, такое бывает. Сегодня, походу, тоже такая фигня получается, блин. Вчерашний день обнадежил так. Но мы до упора будем бурить, искать, ловить. До темноты пофиг. Все, друзья, выключаемся до первой поклевки. Так, ну что, Сашкина тактика сработала лучше, чем моя. Сашка поехал на вчерашнее место, а я шел потихоньку вот оттуда. Думал дойти до Сашки. Смотрю, орет. Гена! Я говорю, клюет! Ну, клюет. Бросил я бурение лунок бесполезное. Иду сюда. Сашка тут рассказывает, что я очень много кадров потерял. Что он там боролся с кабанами какими-то. Давайте посмотрим Сашкиных кабанов. Так, удочку я поставил. О, первый кабан. Нормальный кабан, что он? Чуть меньше того, да? Да, черт его знает. Ну, грамм 700 есть, наверное. Тут усов. Здоровенький, вон. Вон второй кабанчик, поросеночек. Вон кабан тоже хороший, вон. Весь в крови. Жабры залез, потому что он дергал. Третий. Четвертый. И там где-то, говорит, он 5-й. Далеко, да? Так, пойдемте глянем уже за буксом, говорит, еще один. Вот он, вижу. В общем, 5 штук. И 2 поймал утром, 7 штук. Сегодня уже, Санька. Вот он. Я, говорит, тебе клевал, как первого поймал. Я услышал только сейчас. Ты, наверное, так... Гена! Клюет! Ну, как клевать перестал, он и начал мне кричать, наверное, блин. Выловился, блин.
улыбается, довольный, согрелся, блин. Вон сколько буриться было. Сейчас попробуем тоже что-нибудь допоймать. Может, действительно он на определенных местах держится. Черт его знает, я тебе включаю. Ну, блин, Не берет. такое расстояние, блин, прошли и ни одной поклевки там. Это... Минут 5-7 посидишь, вот так вот. Остановишься. Бах! Аж сам пугаешься иногда, блин. Ну, не знаю, не знаю. Всё, не так. Попробуем здесь побуриться. А наши вчерашние не бурил, да? До конца все? Туда? Туда? Да, да. Не. Я вот за буксом пробурил 3 лунки. Там попробовал, вот на одной поймал. И пошел сюда, сюда буриться, вот, на свежее. А, ну не буренные, да, получается? Ну вот здесь-то бурились, а здесь же ничего не поймали. Ну, я одного здесь крупного поймал. А, и все. Да. Да? Ну вот я рядышком бурил лунки. А старые Потому не что бурят? старые не, бесполезно. Это ледобур застревает. Ага. Нафиг ломать его. Понятно, ладно, все. До первой поклевки прячем камеру в тепло. Будет Мороз шевелиться, давит, да, покажем. как будто бы? А? Как будто мороз давит. Ну, холодно, холодно. И что он делает, а? Конечно, янца когда, но так не делается. В одну харю дергает, блин. Я тут бурю, он дергает. Давай еще одного. А вот они вот так вот не ловят сразу. Это бесполезно. Полчаса сидел, да? Ну, считай, минут 10 я уже тут. Больше. Видишь, он только-только клюнул. А говорю, они как-то, блин, непонятно как. Уговорил. Так а он настоящий уже начал клевать-то. Ну, что-то не то. Я поставил сейчас. Ты посчитай, ты шел. Он все, удочка все стояла. Все, буримся. Итак, друзья, продолжаем бурить лунки. Сделаю короткое включение. В общем, вот он, наш поворот. Здесь я начал скидывать скорость на буксе, чтобы вписаться в поворот. И букс у меня начал проваливаться. Как бы вот налить, да? Я газу, он ходом вот выкидывал, вылез. И за поворотом я уж пошел. Обратно я пошел по глубокому снегу. Нормально прошел. И сейчас вот, друзья, покажу, вот буримся, какой здесь лед. Там-то хоть он был как бы каша и в 3 слоя, то здесь 2 слоя и каша. Просто если получается, если бы я зарылся и букс мог бы провалиться. А глубина здесь порядком 1,5 метра, наверное. Короче, там до 4 метров он на повороте точно. В общем, хватило бы. Вот сейчас, смотрите. Сейчас я вам покажу специально, какая структура льда в этом году на лесных речках. Даже вот сюда получается вот раз, пум, все, провалился. Первый слой этот получается. И вон, смотрим дальше. Вон. А нет, здесь все. Здесь третий слой пошел. А вот здесь его еще не было. Вон. Там уже пошел. А вот здесь вот смотрите. Здесь вот бурился. Вон. О, все. Каша. Вот такую кашу вот. А здесь я уже тропинку натоптал. Тут уже лед намерз. И он как бы потихоньку, я сейчас в разрез каждый раз немножко гусеницами беру, расширяюсь. Если метели не будет, то нормальная дорога намерзнет. А так, если не делать ничего, то можно спокойно провалиться. Так что все, что не делается, все к лучшему. О, нету льда. Льда нету, одна каша. Это еще повезло, что у меня не увяз. Там система самоочистки выкидывала. Да и этого нету, как говорится. Ну, всяких катков туда-сюда. Склизовая подвеска, все просторно там. Есть где снегу улетать. Как бы все. Вон.
Льда нет вообще. Каша и все. Сейчас это все намерзнет. И будет лед. Он набурил сколько? С десяток лунок, наверное, даже больше. Сейчас буквально по 3-4 заброса на каждую. В поисках, друзья. Но пока безрезультатно. У Сашки тоже тишина. Выловил всех, позвал меня. Да, Александр? Когда не клюет, начал звать. До первой поклевки, которая... Нет, это не в рыбе дело, это точно это дело в аппетите, скорее всего. Рыба просто не хочет кушать. Он, Саня же говорит, каждого упрашивать приходилось. Здесь уже поменьше глубина. Ну хоть раз бабахни, что ли, ёшкин кот. Не хочет. Не хочет, не хочет. Ну и ладно, что. Как захочет, тогда и захочет. Шарики маленькие. Так, ну что, там все-таки мы оббурили, что хотели, поклевок не увидели. Санек опять же вернулся к нашему буксировщику, где сидели до этого и рыбы не было. Я пошел обедать уже, видишь. Хлоп-хлоп. Вон опять два таких приличных кабанчика. Вон. Еще шевелятся, да. Не подумайте, что мы старых достали. Говорит, берет еле-еле, тюкает настоящего. На игру не берет. Одно время видел, да, ветер поднялся это. Да, я тут вчера подумал, что за фигня такая? Ну, прошелся ветер, блин. Ага, тишина, тишина, и опять ветер. Сейчас вот начали. Ну, метель обещали, может то, что перед метелью это. Может быть. В общем, получается, рыба есть, она просто выеживается. Пойду искать в своих удочках леску потоньше, мормышку поменьше. Может быть, найду что-нибудь, нимфу поменьше. Что-то надо менять, потому что что-то этой рыбе сегодня не нравится. Ну, для начала, наверное, давай перекусим, наверное, чайковскую попьем, да? Уже. А потом, час дня, блин. да, а потом ближе к вечеру будем что-то экспериментировать, искать. Пошли, Санек, чайковскую ряпнем. Что-то не то. Ладно. Может, вечером что даст. Ну вот и все, день подходит к концу. После последнего включения было еще оббурено раз, два, три. 3 места новых. Добурено то место полностью. Поклевок мы больше так и не увидели. Вот такой вот у нас сегодняшний результат. Это 9 красавцев. Вот эти два вообще кабана. 3, 4, 5, 6, 7. Вот эти. Ну, два чуть-чуть поменьше. В общем, 9 штук. 10-го ловили, да не выловили. Как-то вот так. Получается, полностью прекратился клев. Я говорю, это река или... Река такая, или рыба здесь, которая растет, живет в реке такая, что здесь можно поймать просто шикарно, а можно вообще ничего не поймать. Мы попали и на такое, и на такое. 4 дня провели на реке. Поклевало по большому счету позавчера вечером, получается, после обеда. И вчера утром. То есть вечер 2-го дня и начало 3-го дня. Вчера после обеда уже практически клев прекратился. Что мы там парочку, наверное, поймали. Ну, хуже и хуже. Сегодня мы вообще не клевало. Я вообще не знаю, как Санька это... Это все Сашка поймал. У меня что там 2 авоська, наверное, было. И то их выкинул обратно. Кто молодец? Да, молодец. Санька молодец. Кто молодец? Я молодец.
Саня молодец. Вчера отличился, сегодня, позавчера вообще Саня молодец. Я так немножко так походил тоже с удочкой. Половил малость. Так что январь, да, можно поймать рыбу, но не всегда. Не всегда. Пустыми мы домой не едем. Сейчас приедем в избу, соберемся, уберемся и покажем общий результат. За 4 дня он получился очень даже неплохой. Кроме этого, что мы поймали рыбу, еще получили колоссальное удовольствие от того, что провели время на природе. Санюку за счет. В кайфе, в балдеже полном, в то, что кабанчиков таких повыдергивал. Ну, мои кабаны меня еще ждут. Не дождутся. Сейчас берем перерыв, потому что посмотрел я лунный календарь. Время клёва сейчас плохое. Будет только дней через 10 хорошо клевать. Вот через 10 дней и приедем сюда. Отдохнем, может быть, на озеро съездим. Ну, не знаю, посмотрим. Там будет видно. Будет день, будет пища. Все еще от погоды зависит. Может, какие морозы не дадут. Дорогу мы сюда сделали. Тропу натоптали. Разведка боем прошла успешно. Впереди еще много новых мест даже на этой реке, куда не ступала нога человека, которые также надо обследовать, оббуривать, искать, ловить. Так что все впереди. У нас еще есть месяца 2-3 времени половить, смотря в зависимости от весны, какая будет весна. Так что мы еще увидим, я так думаю, рыбалку на этой реке. Мы увидим поклевки. Ну вот и все. Собираемся, едем в избу. Короткое включение будет на подведение итогов. Да? Да. Давай, кабанчика возьми, сфотографируй тебя на память. Ну, видишь, он во льду, что с ним фоткаться-то? Обоих, обоих. Обоих, обоих, обоих. Обоих, обоих. Сделаем фото на память. Ну, вчерашние кабаны больше, да, были? Больше, конечно. Там вообще шикарные. Да ладно. Подожди, хорошо возьму. А, перья-то, видишь, не откроешь. Нормально, нормально. Ближе сделай. Рыбу. Нет, рыбу ближе к носами. Вот так вот, да. Щелк. Ну что, друзья, вот и традиционное подведение итогов нашей рыбалки за 4 дня. Как мы видим, не густо, но и не пусто, потому что в январе месяце вот поймать вот две такие кучки, скажем, вот эта кучка Саня не будем раскидывать по той причине, потому что у нас тоже свои традиции есть. Кто поймал трофейного самого крупного, рыба остается ему, а остальные, ну, в принципе, поровну, допустим, две поменьше. Вот у нас самый трофейный хариус получается, вот Санек я выловил. Также вот вполне впечатляющие размеры, вот тоже не маленькие. Вот, хорошие харюза. В общем, я считаю, улов нормальный. Да, сегодня перестало клевать вообще, но вчера утром и позавчера вечером мне понравилось. Были поклевки, были трофейные, все получилось. Все уже вещи собраны, выдвигаемся домой. Говорим вам до свидания, спасибо за внимание. Кто еще не подписан, подписывайтесь на канал. Впереди еще очень много рыбалок. Сейчас мы немножко отдохнем, все дела домашние сделаем. Долго сидеть дома не будем. Куда-нибудь или на речку, или на озеро мы обязательно поедем. Так что, друзья, всем спасибо за внимание и всем пока. Ну вот и закончилась наша лесная сказка. Все убрали, все собрали. За собой оставили порядок. Оставили сухих дров на растопку. На улице сырые дрова. Можно день-два без заготовки прийти в любое время. Кому-то, допустим, не надо уж дрова готовить. Береста есть, сухие дрова есть, сырые есть, затопил, все нормально. Потом оставляй за собой. Что мы сделали в избушке еще? Это вот привезли на эту поездку вот матрас, одеяло, вот большой матрас тоже привезли. И чтобы мыши не какали, не писали, и чтобы они
проветривались, установили вот такую жердочку, а то некуда было вешать. Матрасы, одеяла все были на гвоздях. А сейчас это все вот на проволочку, жердочку установили, и теперь это все будет сохнуть. Ну, не будет лежать на нарах, не будет лежать на гвоздях. В принципе, во многих избах вот такие жерди есть, здесь не было. Ну, сделали. Но не понравится хозяину, уберет. Сделать что-то другое, может быть. Но пока вот сделали так, чтобы... Ну, скинули снег с крыши, вы сами видели. Сделали дрова. Все нормально. Грустно покидать избу. Ну, как говорится, рано или поздно приходится это делать. Ничего страшного. Немножко тоскливо. Но домой тоже хочется. Соскучился уж по дому. Санек, не знаю, вон оператор сидит. Как, Санек? Нормально? Все Так что- окей. Скажи. Скажу. Скажу. Слово на прощание. Что-нибудь скажи. Все было классно. Трофейчики нас порадовали. Надо ехать домой. 4 дня дома не были. Поедем. Ну что, скоро опять поедем. Что? Мы же дома сидеть-то не будем. Так и будет. Так что всем пока. Пошли. Так, дверь немного приоткроем для вентиляции. Вот так вот. И чурку туда подложи и лопатой подпиль. Вот так. Теперь точно всем пока.